Зовут меня Рустем Ринатович Вахитов, я живу в Уфе, родился, вырос, живу в Уфе. Я кандидат философских наук, вообще-то я как ученый занимаюсь историей русской мысли, но прежде всего, конечно, русскими евразийцами 20-30-х годов. Но поскольку так получилось, что русские евразийцы – это мыслители-эмигранты, во время гражданской войны они были белыми, один из них даже в два белых правительства входил, Петр Николаевич Савицкий. Но оказавшись за рубежом, они во многом переосмыслили свои прежние взгляды, они, не принимая коммунистической идеологии, по-своему приняли революцию, увидели в ней выбор, так сказать, народов России, и неоднозначно тоже относились к фигуре Ленина. Неоднозначно, в смысле, они находили и положительно, и отрицательно в нем, тогда как большая часть эмиграции, разумеется, демонизировала Ленина, и все те всевозможные аргументы в кавычках, так сказать, порочащие его, которые мы сейчас слышим, вплоть до обвинений в шпионаже в пользу Германии или Австрии, они все же еще тогда возникли и тогда муссировались в эмиграции. И через евразийцев, через Устрялова я как-то пришел к теме Ленина. Но я, кроме того, что я ученый, я еще и политический публицист, давно уже выступаю, так сказать, в разного рода изданиях, печатался наверное, начиная с юности отечественных записок и кончая моей любимой Советской России, где я больше 15 лет сотрудничал, был даже членом редколлегии. И многие свои статьи я посвящал Ленину тоже. Так получилось, что где-то уже, наверное, к 20-м годам накопилось довольно-таки много материалов. Часть из них вошла в мою книжку, которая называется «Революция, которая спасла Россию». Эта книжка вышла в 2017 году, в год столетия Октябрьской революции. КПРФ мне предложила войти в Национальный комитет по празднованию этого знаменитого события, и я, участвовал в этом праздновании. В Москве был прекрасный концерт, приезжали люди со всего мира, я ощутил дыхание всей планеты, там и французы были, и англичане, и немцы. Кобзон выступал, он еще был жив, но хотя очень сильно, конечно, уже был волен. И тогда же вышла моя книжка, потом она была переиздана, совершенно неожиданно для меня она вышла еще на болгарском языке, причем я даже не знал об этом издании, случайно о нем узнал. Наверное, это называется пиратское издание, но с другой стороны я благодарен, что в Болгарии есть интерес к этой теме. А в 26-м году вышло второе издание, оно я с собой не захватил, но в интернете оно есть, и вы можете ее купить. А несколько позже, когда уже, в 2020 году был ленинский юбилей, потом еще я дописывал, так родилась эта книжка. Эта книжка представляет собой сборник моих работ. В основном это статьи, но это не значит, что эти статьи как-то между собой никак не связаны. То есть они группируются, создают определенную композицию. Называется она «Ленин и мы», потому что, как вы помните, наверное, люди старшего поколения очевидно помнят, у Сергея Александровича Есенина есть поэма «Анна Снедина», и в этой поэме лирический герой приезжает к себе на родину, в деревню, и крестьяне, которые там слышали когда-то, что какой-то Ленин есть, поскольку он городской, грамотный, спрашивают его: скажи, что такое Ленин, причем именно так, что такое Ленин, и герой Есенина отвечает: я тихо ответил, он вы, и тихо ответил, он вы. Действительно, мне кажется, что теперь уже Ленин совершенно неотделим от нашей культуры. Теперь уже, когда мы говорим о Ленине, мы имеем в виду даже не столько человека Владимира Ильича Ульянова, который жил на этой земле, мы имеем в виду какой-то сгусток символических энергий. Как в Писании сказано, что если двое соберут во имя мое, то я с вами. Мне кажется, можно сказать, что если на этой планете 2-3 человека соберутся, начнут рассуждать о социальной справедливости, о победе справедливости на земле, то Ленин незримо уже присутствует с ними. Потому что Ленин — это имя, кстати, это действительно имя. Я тут пишу о том, что в Латинской Америке очень часто называют детей Ленинами, то есть это имя, и, по-моему, в Аргентине, по-моему, или в Колумбии около 18 тысяч человек, которые носят имя Ленина. То есть памятники Ленину стоят в Индии, причем индусы по своей национальной традиции украшают их гирляндами цветов. Это очень необычно видеть, когда наши туристы приезжают в Индию, идут по парку и видят, вдруг там стоит статуя Ленина, и у нее там висит гирлянда из цветов.
То есть Ленина любят везде, где люди мечтают о лучшей жизни, где люди мечтают о том, чтобы сила угнетения ослабла, где люди мечтают о том, чтобы в этой жизни победила справедливость. Здесь я пишу и так вот тут есть оглавление, да, здесь я пишу Ленине по отношению к нашей стране. Вот здесь есть глава, которая называется «Ленин русский национальный герой», потом «Ленин и нерусские народы России». И также я пишу и о том, как Ленин воспринимается во всем мире, Ленин народ третьего мира, Ленин современная Европа. И тут же есть полемические статьи, которые отвечают на разного рода нападки на Ленина. Вот сегодня мы об этом поговорим в контексте темы федерализма, которую я хочу затронуть, да, потому что у нас очень распространена точка зрения, что Ленин якобы какую-то бомбу заложил под Россию. Да. Вот у меня глава так и называется, да, «Подложил Ленин бомбу под Россию». Ну и о многих других темах, я думаю, мы поговорим. Вы можете мне сказать, и очень часто молодые люди мне это говорят, когда я начинаю об этом разговор, что Ленин это коммунистическая тема, да, то есть когда-то, когда у власти была коммунистическая партия, когда марксизм был обязательным мировоззрением, да, человек, который не был марксистом, вынужден был это скрывать, мимикрировать под марксиста, да, иначе просто он не мог бы заниматься тем, чем он занимался. Ученый, например, не мог просто даже в журнале там статью опубликовать, если там не было ссылок на Маркса, Ленина и Энгельса. Люди старшего поколения помнят, что в библиографиях работ того времени Маркс, Ленин и Энгельс, они не по алфавиту шли, как вот мы сейчас обычно пишем, да, а сначала вот шли Маркс, Ленин, Энгельс, да, а потом уже все остальные по алфавиту, да. Это что-то вроде сакральных текстов каких-то было, да, которым... Везде, у всех, да. Я вообще-то по первому образованию физик, я закончил кафедру теоретической физики Башкирского госуниверситета, а потом я учился еще одновременно по индивидуальному плану, по плану философского факультета, потом поступил в аспирантуру по философии, читал диссертацию. Но я вот помню, почему я это вспомнил. Я помню, у нас на втором курсе была лекция по общей физике. Это была еще перестройка, еще, так сказать, у власти коммунисты были. И вот наша лектор вышла на кафедру и начала словами, что вот Владимир Ильич Ленин в своей работе «Материализм и эмпириокритицизм» писал: электрон так же неисчерпаем, как атом. Да? И вот сегодня мы с вами поговорим про атомную физику. То есть, казалось бы, где Ленин, да, вот, а где атомная физика, но тем не менее... С одной стороны, вот даже здесь нужно было Ленина вспомнить, а с другой стороны, у Ленина ведь в произведениях было что-то об этом, да? Насколько был универсальный, вообще-то, мыслящий человек, да? Ведь он же, собственно, был юрист по образованию. Он закончил экстерном юридический факультет Петербургского университета. Начинал учиться в Казанском университете, вот здесь, да? А закончил экстерном Петербургский университет. Ну и казалось бы, вот, а при чем-то там атомная физика, но ведь он интересовался и философией, и новейшими открытиями физики, и все-таки вот было, что сказать нашим лекторам, да, упоминая Ленина в контексте атомной физики. Но я вот говорил о том, что все-таки тогда это было обязательное мировоззрение, и очень многие говорят, а сейчас, а зачем вообще сейчас все это нужно, да? Вообще, так сказать, какая разница, какой там Ленин? Но я всегда напоминаю о том, что Владимир Ильич Ленин был не просто выдающимся деятелем там, коммунистического, рабочего, пролетарского движения, которого, безусловно, всегда будут коммунисты, социалисты ценить, да, и видеть в нем свой идеал. Владимир Ильич Ленин был основателем нашей российской республиканской государственности. Да? То есть 7 ноября 1917 года на втором съезде Советов, а там было больше 60 советов, по сути дела, представляющих все регионы тогдашней России, было создано правительство и была провозглашена Российская Советская Республика. В 18 году, летом, она получила название Российская Социалистическая Федеративная Советская Республика, то есть РСФСР. Да? И вот так начинается история РСФСР. И история РСФСР не заканчивается в 1991 году. В 1991 году был денонсирован в Беловежской пуще союзный договор. Я считаю, что это был очень большой удар. Да. Путин вообще-то правильно сказал, что это величайшая геополитическая катастрофа, да, того времени. Отзвуки вот этой беды до сих пор нас преследуют, да, потому что распад такого большого государства, он никогда без крови, без страданий, без столкновений не происходит. Это показала судьба Югославии, например, да, и сейчас мы до сих пор, так сказать, пожинаем плоды вот того, не побоюсь этого слова, преступления, да, которое совершили вот Ельцин и Кравчук, и Шуштевич там был еще, да, Шуштевич.
Да, но ведь они что сделали? Они денонсировали союзный договор 22 года, то есть они распустили СССР, кстати, на что они права не имели, там нужно было согласие Верховного Совета СССР, на который так и не собрали. Горбачеву не хватило силы воли объявить, что для этого нужно собрать Верховный Совет СССР, и пускай он решает, да, принимать эти соглашения или не принимать, да. Хотя у него была для этого власть, он мог так сказать, да. Но тогда бы ему не дали большую пенсию и не разрешили бы в Новой России создать фонд Горбачева. Ведь на самом деле, я об этом статью писал, я как-то документы поднял, я был, конечно, совершенно поражен. Я думал, почему же он так с Ельциным как-то мягко обошелся. Я немножко отвлекусь. Никто никогда не задумывался, почему в Беловежской пуще они устроили вот эту свою, так сказать, сходку, да, которую распустили СССР. Потому что там рядом польская граница. И у них была договоренность с польскими властями, что в случае, если Горбачев отдаст приказ об аресте, а они же антиконституционные деяния совершали, да, Горбачев вполне мог на законных основаниях отдать приказ об аресте, да. Вот. И у него были, он еще был президентом СССР, у него были войска КГБ СССР, которые выполнили бы этот приказ, да. И тогда они бы все втроем бежали бы в Польшу, там правительство в изгнании бы создали или что-нибудь такое. Но Горбачев так не сделал. Ельцин на его месте так бы сделал. Он был человек, очень такой черный политик, на мой взгляд, но он был политик решительный. Чего не отнимешь, решительный политик. А Горбачев побоялся. Я все думал, что же он так боялся, что же он так все миндальничал с Ельцином. А потом выяснилось, что он же добился от Ельцина, чтобы ему сохранили государственную охрану, уже в независимой, в Новой России, государственную дачу, ему платилась огромная пенсия там, и так далее, и так далее. Да. Ну что ж тут говорить, да? Что ж тут говорить? Так вот, но что произошло в 91 году? В 91 году Верховный Совет уже РСФСР принял указ в декабре месяце, да? И в этом указе говорилось, что Советский Союз, сказать, распался, союзный договор денонсирован, а РСФСР отныне будет называться РФ. То есть само государство не изменилось, да? Осталось то же самое государство, изменилось его название. И, кстати, именно поэтому никаких выборов Ельцина в 1991 году не было. Ведь его выбрали как президент РСФСР. А после распада СССР никаких выборов новых не проводили. Да? То есть президент РСФСР превратился автоматически в президента РФ. Да? Территории РФ, РСФСР стали территориями РФ. Войска, которые были дислоцированы на территории РСФСР, стали армией РФ, да, и так далее, и так далее. Я скажу более, когда в 2014 году Владимир Владимирович Путин выступал с своим докладом о присоединении Крыма, возвращении Крыма в родную гавань, как сейчас говорят, ведь он апеллировал к документам РСФСР, не к тому, что Крым входил в состав Российской империи, а к тому, что он некогда входил в состав РСФСР. Да. То есть, если уж говорить правду, да, с точки зрения юриспруденции, сказать, именно Ленин создал то государство, в котором мы сейчас живем. Да, у него сейчас другой экономический уклад, да, другая идеология, но огромное количество черт ее роднит с тем, что было до 1991 года. Не говоря уже о том, что Российская Федерация является наследницей СССР. Да, и это отражено в международных документах. Например, мы заседаем в Совбезе ООН и занимаем там место Советского Союза. Да, потому что у Российской Федерации там места никакого не было. РСФСР существовала в составе СССР, но не имела представительства в Совбезе ООН. Да? В Совбезе ООН мы представляем Советский Союз фактически. Да? А первым главой Советского Союза... Да, у них было, совершенно верно. Но там Сталин сам себя перемудрил. Он решил получить 3 места в Совбезе, поэтому он там провел туда и украинцев, и белорусов. Но он же не думал, что будет через 40 лет. Да? Но тем не менее, посольства СССР достались Российской Федерации и так далее, и так далее. Да? То есть, недавно у меня была очень такая жесткая дискуссия, но она, естественно, недавно была, поэтому не вошла в книгу, с современным, я бы не назвал его историком, он даже не является кандидатом исторических наук, но считает себя великим историком, да, Александром Дюковым. Он сейчас написал статью, а сейчас и грозится написать книгу, где он всячески доказывает в кавычках, конечно, что Ленин был австрийским шпионом и так далее. Да. Естественно, никаких доказательств у него нет. Там черным по белому он написал, что никаких соответствующих документов обнаружить не удалось,
но есть, говорит, много других документов, которые на это намекают. И начинает строить свои предположения, да? Что вот Ленин ходил в жандармерию в Австрии, вот он, якобы он там защищал права, так сказать, политэмигрантов, но кто знает, о чем он там разговаривал с этими полицейскими там и так далее. Но все это, конечно, очень большие натяжки. А для чего все это делается? Для того, чтобы опорочить имя Владимира Ильича. И вот я ему сказал, и я написал об этом, и я много уже об этом пишу, и буду писать, что попытки опорочить имя Владимира Ильича, это же на самом деле удар по легитимности нашего государства. Ну хорошо, вот вы стремитесь доказать, что Ленин был шпион, что Ленин был преступник, да, что он там совершил страшное насилие на исторической России, да, что якобы коммунисты там тоже были преступники, что государство у них было преступное. Тогда возникает вопрос, а на каком основании существует нынешняя государственная Федерация? А если, так сказать, вы считаете, что оно наследница преступного режима, возникает вопрос о границах, о международных договорах, обо всем прочем. То есть, кому все это выгодно? Это выгодно врагам нашей страны, да? Которые, конечно, за это очень с большим энтузиазмом ухватятся, скажут, ну да, конечно, вот, мол, это был преступный режим, и вы наследники преступного режима, давайте все пересматривать, да, вплоть до границ. Да? Но почему мы-то, граждане России, почему наши родные граждане, которые называют себя патриотами России, да, занимаются очернительством первого руководителя нашей республиканской государственности? Да? Вот мне это очень трудно понять. То есть во многих странах, не во всех, конечно, но во многих странах существует такой вот институт, называется гражданское почитание основателя государства. Вот, например, в Соединенных Штатах Америки существует гражданское почитание Джорджа Вашингтона, да, который был, между прочим, у нас в учебнике написано «Американская война за независимость». Сами американцы это называют американской революцией, да, между прочим. Но просто у наших нынешних идеологов при слове революция язык в трубочку сворачивается, и они говорить уже ничего не могут, да? И они само это слово очень страшно боятся. Поэтому страшно признать, что и Америка возникла тоже в результате революции, да? Так вот, в Америке называется американская революция. И Джордж Вашингтон, да, это первый руководитель американского государства. И да, к нему очень сложное отношение. Например, негритянские организации, и вообще организации цветных, да, Colors, как они говорят, они и критикуют его за то, что он был рабовладельцем. А он был рабовладельцем. И тут это не скроешь, это исторический факт. Но тем не менее, да, в честь него назван город, он изображен на национальной валюте, существует там его, там, по-моему, каньон, и выбиты там в камне фигуры вот этих основателей американского государства и так далее, и так далее, и так далее. Ну, я уж не буду говорить про такие примеры, как, например, Мустафа Кемаль Ататюрк в Турецкой Республике. То есть основатель Турецкой Республики Мустафа Кемаль Ататюрк. Вы к нему можете относиться в Турции как угодно, да, вы можете, может быть, не согласны быть с ним в чем-то, да, вот, но там существует закон, который защищает, так сказать, память Мустафы Кемаля от всякого рода очернений. И если вы будете говорить, что а я тут вот документы копаю, чтобы доказать, что он шпион, а я вот считаю, что вот он такой, сказать, там, репрессию делал, еще что-нибудь, ну, к вам просто придут и, сказать, увезут вас в соответствующее учреждение. Почему? Потому что вы подрываете легитимность самого государства. Государство создано Кемалем, да? И все, с этим ничего не поделать, да? Так вот, я считаю, что все-таки нам, наверное, нужно относиться к Ленину как к отцу-основателю Российской республиканской государственности. И, кстати, я думаю, что вполне можно было бы и 7 ноября праздновать как именно праздник республиканской государственности, День Российской Республики. Потому что возникла Российская Советская Республика именно в этот день, да, во время Второго съезда Советов. Чем отличается гражданское почитание от того, что было в СССР? В СССР существовал, ну давайте, я не говорю, что там в отрицательном смысле, в положительном смысле, но давайте называть вещи своими именами. Культ личности Владимира Ильича Ленина. Да? То есть Ленин воспринимался как идеальный правитель. В нем не было ни одной отрицательной черты, да? То есть все, что он делал, было совершенно замечательно. Критиковать Ленина не то, что там, да мне кажется, даже диссидентам в голову не приходило критиковать Ленина. Сталина критиковали, Сталин был такой вот полубог, да, наполовину хороший, наполовину плохой. Вот Эрнст Неизвестный на могиле Хрущева поставил бюст, и там половина из черного камня, половина из белого. Вот. Мне кажется, именно Сталин достоин вот такого памятника скорее. А вовсе не Хрущев, который мелким, мне кажется, чиновником был. Вот. А именно Сталин такой, черно-белый был. Да? А Ленин был совершенно белый. Да?
Ленин был такой вот добрый полубог. И, кстати, это сыграло очень злую роль в постсоветской судьбе, да, вот, образа Ленина, потому что те люди, которые изображали его совершеннейшим идеалом, где там пылинки негде упасть прямо на его светлый образ, да, они все перевернули и теперь как демоном каким-то воплоти его изображают, да. Даже не задумываясь над тем, что исторически нужно подходить к этому. Ленин никогда и не стремился выглядеть добрым дедушкой, да, который всех гладит по голове и никогда приказов о расстрелах не отдавал. Он был диктатором республики. Он якобинцев считал, так сказать, своими предшественниками, относился к ним с очень большим уважением. Да и вообще-то, если мы возьмем, так сказать, его противников, там, Колчака, например, Врангеля, Деникина, да, они тоже были диктаторами. Они тоже осуществляли террор, да, был белый террор, они отдавали приказы о расстрелах. Устрялов, который, кстати, потом вот за границей пересмотрел свои взгляды и стал к Ленину гораздо лучше относиться, да, но во время гражданской войны он был у Колчака, он же Колчаку предложил даже концепцию диктатуры ради демократии. Он считал, что вот нельзя, так сказать, бороться с большевиками, не будучи диктатором, да, но это была эпоха разных диктаторов, да, в том числе и Ленин был красным диктатором. Кстати, русский историк Георгий Вернадский, который эмигрировал в Америку потом, в Америке школу создал, да, он же книгу даже написал, так называется она, «Ленин красный диктатор», да. И слово «диктатор» в те времена не было ругательным, да. Как Ленин говорил, революция не делается в белых перчатках. Так вот. Нет, это ленинские слова. Это Ленин. Ну, Сталин, наверное, их повторял, да, но это ленинские слова. Так вот, поэтому, конечно же, вернуться вот к тому культу, изображавшему какого-то вот такого доброго сверхчеловека, в какой-то мере заменявшего советским людям религию, я считаю. Все-таки я думаю, что не правы атеисты, когда они говорят, что вот человек может прожить без религии. Человек все равно тоскует в какой-то высшей сверхчеловеческой силе, да, и ищет ее себе. И если ему Бог не дать, то он начинает себе придумывать Бога, да, обожествлять каких-то, может быть, великих исторических деятелей, да. Вот в каком-то смысле советским людям Ленин заменял Бога, да.